карбюратор сдох. Что-то забыли выключить, что ли? Может и действительно цель. У нас в Курске стали восьмерочные карбюраторы сюда ставить. И вот переходники, вот эти вот сюда один ставится, вот такие вот штуки. Вот. И специально прям делается. И прям под восьмерочный карбюратор. Намного лучше машина идет, приемистая такая. Да она вообще как бы вот этот, я не знаю, вот это, блядь, мотор, он вообще по идее-то неубиваемый. Да там гайка. Шпилька на месте, Шпилька. но ей хана. Как бы машина вообще хорошо все, блин, едет, идет без проблем, но как касается вот каких-то мелких таких этих нюансов, она, блин, ломается быстро. Я уже клапана менял здесь. Делал клапана. Пассатижи нет. Да, это слишком шикарно на эти пассатижи сделать. Вообще гаражи. Не знаю, у меня с клапанами вообще проблем не было на такой машине. Я сам их регулировал, сам. У нас из-за чего началось этот на верхнем звездочке шплинт сорвало, блин, этот там стоит. Ее прокрутило. И все, и пошло беда с клапанами. Разогнула клапана вот эти два. Начинается. Так у них же не гнет. Гнет. Загнула два штуки. Согнула. У меня и цепь скакала, и ничего не было. Тебе, может, поршня, когда перебирали, без проточек поставили? Поршня обычно стоят. Ну вот, а там поршня с этими с проточками. По идее, их не гнет. Да. Да. А? Зайдем, скорее всего, уже. Ну-ка. Понимаю. Бесполезно. Масло черное, цепь болтается. Угу. О. А его нету у тебя. Его сорвало. За что я тебе и говорил? Вот он, успокоитель стоит вот здесь вот. Его вниз туда входит. Блять, пол двигателя разбирать. Вон он, блядь, он. Если сможешь вытащить, так, чтобы он туда не упал. А как? Слышишь? Вон он. У меня тоже срывало. Но у тебя, видишь, вот он, конец. Вот теперь его надо ловить двумя пальцами. Вот он у тебя вот здесь вот откручивается. Вон он. Вот. А вот тот надо вытаскивать. Чтобы переднюю крышку не разбирать. Вот. Ну и сразу меняю вот этот натяжитель. Да хоть там пробка, блядь, натяжитель. Башмак-то ты не поменяешь, тебе надо эту вскрывать. Короче, вытаскивай, вон он, его оторвало нахуй. А знаешь, чего рвет? Потому что цепь у тебя пиздец. Тебе цепь нахуй вместе со звездочками меняй. У тебя ты сейчас новый поставишь и новый оторвет. А где я новый возьму? Да он стоит, блядь, 220 рублей. Успокоительно. Он резиновый, блядь. Ну я да, знаешь. Вот. А как его, блядь, ставить, это не снимая вот этой всей херни? Вот смотри, вот он винт, вот он. Вот, тебе сейчас надо поймать вот эту, что отвалилась. Ну, которая вот такая. Это у тебя колечко. Угу. Вот его вытаскиваешь, вот этот винт убираешь. Сам новый успокоитель на веревку, у него вот здесь вот колечко в самом начале. И куда-нибудь его вот сюда привяжи. И вот так вот держишь, блядь, за носик. Он вообще должен так торчать чуть-уть. Ну, я вот. знаю, да. И, блядь, это ловишь и все. Он ставится без проблем. Тебе сейчас вон вытащить. Вот эту хрень главное. Да, вытащить, вон да? она у тебя. Блядь, какие-нибудь щипцы какие-нибудь. Там нету этого кольца. Тебе надо... Дай два электрода. Переднюю крышку не двиньте. Ну, переднюю крышку, да, самостоятельно. Он ниже-то не упадет вообще. Давай, пальцами, пальцами, быстрее. Быстрее. Взял? Да. Держи крепче. Все. Вот он твой успокоитель. Видишь, его драло, Так, блядь. подожди. А чего он? А потому что вот оно ухо у тебя прикручено. Так, хорошо. А вот. я сейчас вот это откручу и ухо. Вот, да? Вот теперь лови ухо, блядь, двумя пальцами. Я его как белорусскую.
Да потому что вот у тебя и шум отсюда шел. Или успокоитель, или башмак. Я тебе сразу сказал, успокоитель, потому что его рвет чаще всего. А рвет из-за того, что, видишь, она начинает, знаешь, она в какой момент его отрывает? В момент, когда ты глушишь двигатель, у тебя, когда вот он глохнет, она цепь максимально, блядь, начинает. Если она перескочит на один зуб, она у тебя стрелять и заводиться не будет. Ее назад выставляешь, блядь, все, я прям на дороге выставлял, было такое. Пока цепь не поменял со звездами. Ну а что делать? Переднюю крышку там хуйня снимать. Ее, блядь, можно даже не снимая этого. Вот, вентилятор снимаешь, нахуй, и все у тебя. Потом на герметик и пиздец. И все, никаких делов. Да. А это зачем ты? Кого? А это я ж, блядь, чтобы потом обратно все собирать. О, господи. Ты позовешь меня, я тебе ее соберу. Мы в подвале, естественно, по три раза на неделю его разбирали. Шайбами, без проблем. А здесь, это для меня вообще какой-то темный лес. Бери пальцем прям вот так. Залезешь с той стороны, прям вот так вот. Прям его вот так хорошо прижми. Но только смотри, там потом не разжимай. Ты сейчас винт выкрутишь, он у тебя в свободном... В свободном... Это вот лапка, вот она. Да. В свободном этом останется у тебя висеть. Вот она. Да. Мне ее надо вытащить. Вот, тебе открутить сначала. Он ну, на одном... да. Да, он на одной этой стоит. Не, знаешь... Так, там лапка не лапка. А дай-ка мне пассатижи. Такой, или круглогубцы длинные есть, нет? Вот, ты знаешь, та херня, то, что была. А вот это вот, если ебнется, вот это, блядь, да, тебе разбирать. Вот ее надо вот зафиксировать. Нет, не видно. Там еще что-то может? Да второй же конец. Вот. О, смотри, иди сюда. Ты видишь? Смотри, как она у тебя долбит. Видишь, под замену. Она уже вытянулась нахуй, как зараза. А башмак твой уже нихуя не натягивает. Там башмак, наверное, под замену, наверное, стерся. И вот этот, ну можешь, в принципе, вот эту вот пробку натягивающую, вот она, купить. Ну, мне кажется, это без толку. Она копейки стоит, ну. Ну, откручивай. Я, если что, подержу. На 10? Да. Ну-ка, залезу я сюда. Блядь, я боюсь, упадет. Да. Чем бы его, сука, зацепить? Вон оно, конец. Ну вот я его держу, я вот только думаю. Ты его не вытащишь. Вот вытащу. Как только ты сейчас винт вытащишь, все, мандец, он туда. Ты его пальцами будешь сейчас, его надо чем-то зажать. Или вот медицинские эти, знаешь, вот есть. Да вот, я понял. Давай, Макс. Что, откручивать? Да. Уроним? Берег. Короче, это цель. Вот она. Натяжитель, успокоитель, короче. Хана пришла. Его оторвало. И вот сейчас Женя помогает. Короче, успокоитель жопа. Да, и Женя говорит, надо, чтобы в следующую не убило, надо цепь менять. Вместе со звездочкой. Вместе со звездочкой. Макс, да. Тут, по сути, тут херня. Ага. По сути, херня. Смотри, снимаешь переднюю крышку. Я тебе советую просто вентилятор убрать в сторону, и у тебя простой... Не сливать тосол. Шпонки снимаются легко. Понял? Вот здесь вот эти шкивы. Вот, шкивы снимаешь переднюю крышку, зачищаешь хорошо. Ну, то есть там снимаешь этот цепь, выстави сначала по метру. Слушай, а я сниму переднюю крышку без голов? А что ты снимешь? Чего ты не снимешь? Снимешь, конечно. Конечно, она все снимается, ёкарный бабай. У тебя вот надо, вот она крышка, вот она. Да. Вот. А цепь загоняешь тогда, когда эту снимешь, шестеренку. Снимаешь ее, отводишь в сторону. У тебя цепь, ну, привяжешь ее вот здесь. Вот здесь вот ее глянь, она у тебя. Видишь? Вот. Но она-то сейчас не натянута вообще. Потому что она у тебя болтается, брат. Ну все, она у тебя... Короче, смотри, снимаешь вот эту шестерню, вот она. Она тебе даже не законтрагайна. Она должна с этой стороны вверх гайку держать, болт держать, тут болт.
Вот, привязываешь ее вот сюда, веревкой. Вот, когда снимешь вот эту хрень, снимешь там цепь, понял, внизу. Ну, шкив скинешь, коленвал и цепь, и потянешь ее туда. Сначала поставь все по меткам, прокрути. Ну, чтобы, да, чтобы потом тебе не ебаться, блядь, сразу, да, сразу засечки сделай, это там внизу там у тебя метка стоит. Вот, на 5 градусов, по-моему, там на среднюю, на крайнюю правую. На шкиву. Да, вот, ставишь здесь, тут тоже метка есть. Точка. Вот, она вот здесь должна вот совпасть. И все, так же и собираешь. Но сначала закинешь цепь, привяжешь ее, чтобы она туда не нырнула. Потом ебаться вытаскивать. Ставишь этот, надеваешь на нее цепь. Потом там надеваешь. Снимаешь башмак. Башмак у тебя тоже в свободном полете будет вот здесь. Вот этот вот большой, с натяжителем. Вот, да, и заказывай сразу вот эту пробку натягиваешь. Там пружина села уже. И все. И будьте радость. Ну и успокоитель обязательно. И постарайся успокоитель взять не резиновый, пластмассовый. Не есть такие. Да вот мне интересно, посмотри, у меня вроде реализовывается. Нормально. Сейчас ее не заводи, не мучай. Не, сейчас. Выставляй. Можешь сейчас ее разобрать. Снимай передний, вот, снимай этот. Сейчас радиатор. Радиатор здесь не выводи, не надо. Ну, вот. этот. Тебе там доступ хороший будет. Вот это вот убирай в сторону. Снимай шкивы, ремень, переднюю крышку откручивай. Вот. Все, она у тебя в свободном доступе. Потом этот, как его, снимаешь этот, опускаешь. А, там вон еще средняя шестеренка. О, что я забыл. Вон она, у тебя их получается 3 здесь шестерни. Вон она еще одна, видишь? Вот. Ну, можешь цепь заменить, но это будет то же самое. Тебе все равно снимать шестеренки. Смысл тебе? Потому что ты так сюда цепь не засунешь. Тебе надо только снимать шестерни, ставить по меткам их, все выставлять. И все. Ну вот смотри, эта шестерня здесь снимается. Вон она, вторая, вот они, да, вон, это передняя крышка. И герметик. Прокладку сразу заказывай. И прокладка, она здесь, как правило, не течет. Ей по барабану. Сними ее, да и все. Ладно ж у тебя сухой, он тебя не бьет. Нормально. Масло еще тоже, наверное, надо прокладывать. И шпильку выкрути. Масло что-то ниже этого. Возьми 2 гайки, накрути. Прорвало. Слышишь? Не, у меня. Макс, у тебя он и антифриз лежал. Куда? Вон, видишь, не хватает. А, да, надо, кстати, посмотреть, какого цвета он. Зеленый. Надо купить. Лучше чего? Я... Какая разница, зеленый, синий, это в иномарке там, да, и это сюда-то похер. А сейчас антифризы, если G11, они все смешиваются. Ну, если по маркировке, да, брать? Ну да. А тем более сюда, зачем тебе сюда, что оно у тебя? Не да. Знаешь, разница в чем? Нет, охлаждение одинаково. И я тебе больше скажу, они даже не сворачиваются между собой. Есть универсальные. У нас помпа смазывается сейчас на всех. Раньше только на КамАЗе помпа смазывалась антифризом. Почему антифриз? Он жирный. Почему смазывалась? Потому что там много этих, как его, резинок и перепускных клапанов. Они забивались, а калина появлялась, если на воде ездил. Ну как, ты если лет 5 ездить. Ну да. Вот. А этот, как его, Жигули всегда на Тосоле ездит. Да, мне честно. Жигули всегда на Тосоле ездит. Антифриз нахуй. Поэтому сейчас просто уже залили антифриз. Я не знаю, у нас что... у нас запомни раз и навсегда, это не иномарка, антифриз у тебя здесь убегал и будет убегать. Ну да. Он если щель найдет, он уйдет. Потихонечку будет испаряться и уходить. Да и масло мне кто-то говорит, заливай сюда полусинтетику. Я говорю, ну какой сюда полусинтетику? Всегда, блин, минералку лили. Минералку, зачем сюда? Но... Не, ну можно. Не, можно, если бы там было пробегу, блядь. Можно полусинтетику сюда ливануть, он помягче будет. Но тут ни гидриков нету, ничего. Смысл да, сюда я же говорю, тут ничего такого нету, тут самый простой двигатель. Че, мама домой пошла? Ну, пошли тоже туда. Сейчас посмотрю, кто на выезде, закажу, наверное.